Здравствуйте. Меня зовут Алексей Белов. Требовалось мне ремонт в ванной комнате и на кухне. Обратился в компанию «Новая история». Все качественно. Мне очень нравится, в принципе. А скажите, пожалуйста, когда вы к нам обращались, возможно, вы сравнивали цены, там каких-то других замерщиков позвали. Почему вы решили с нами работать? Да, я обращался. Сравнивали, Сравнивал цены, да. С другими бригадами. Ценовая категория меня устроила. То есть в целом ниже. цена была достаточно приемлемая, да? На 30% даже ниже меня. Дешевле была, да, получается? Понял. Ну, у вас как бы получается ремонт ванной и кухни было, да? Да. Ага. И тут получается мебель заказали сейчас, да? К сожалению, сейчас нету, и мы не можем снять. Ну да, будет кухонный гарнитур, уголок. Будет уже вид совсем другой. Ну, к этому ремонту уже. Понял. Хорошо, ладно, спасибо вам за обращение. Все хорошо, Спасибо до свидания, будем на связи. Ага.